Ukraine recently announced the capture of two Russian Special Forces Spetsnaz soldiers, and now just weeks later, the Ukrainians claim to have an even stronger piece of evidence of Russia's direct involvement in the war after shooting down a $6 million Russian drone, the most advanced drone in Russia's military arsenal. We traveled to Kyiv in eastern Ukraine, where we were granted exclusive access to see the drone and meet the men who brought it down. My name is Sergei Hrunenko. I'm a first deputy director on the Ukrainian Institute of Scientific and Research and Special Techniques and Forensic Expertise. When we got it, we realized what we are dealing with. And first of all, we found a visual similarity with UAV, which is produced in Russia and called Forpost. The main evidence of this was a label on that on the board of this UAV. We have received this in a pile of little pieces, and after several hours of hard work, we aggregated it together. And among those pieces, we found this label, which says that it's produced on Ural Works of Civil Aviation. It has a manufacturing number 923, the same we have on tail number on board, and it has a name like Forpost, unmanned aerial vehicle. So, Ural Works of Civil Aviation. Actually, this is the main evidence of Russian origin of this aircraft. 18-го числа нами были зафиксированы полеты беспилотных аппаратов в районе Пески, Красногоровка, Водяное. И было принято решение командованием о возможности ликвидации данных БПЛА. Это было связано с тем, что после пролетов беспилотников усиливался артиллерийский обстрел наших позиций. Данный самолет был зафиксирован пролет 18 числа командиром разведывательной группы, которая действовала в районе Пески, было принято решение выставить наблюдательный пост. 19 числа в районе 23:00 был зафиксирован пролет данного беспилотника. И когда он неожиданно снизил высоту с высоты 1200 метров до 250, по нему был открыт огонь из всех видов оружия, в том числе с ДШК. Вероятнее всего, пуля попала в блок питания, потому что были видны ночью вспышки. Самолет был обесточен, потерял управление и упал севернее Водяного. We have already this size. It has like 6 meters length, 8 meters and a half wings span. We have all this equipment which was on board this UAV. what else? Speaking about latitude and endurance, this UAV belongs to so-called tactical aircraft. So it can fly up to 6,000 meters, and in the range of, it can be managed from the distance more than 2,500 kilometers. This endurance time, like 18 hours flying, it can be in operation. Well, according to the information we have, this aircraft may cost something like a little bit more than $6 million. So this is very costly and very expensive project, and very difficult in manipulation and managing this. I'm absolutely sure that it is not able for those people who call themselves DNR and LNR to, first of all, produce, manage, buy anything else with this equipment. Forpost – это российское производство. Появился, скорее всего, потому что россияне передали или непосредственно, скорее всего, используют.
Мы знаем о том, что на территории Украины находятся российские части. Данный беспилотник очень сложен в управлении. Только специалист может управлять. Научить, извините меня, как шахтера управлять им невозможно за короткий срок. То есть это конкретно российские специалисты, которые осуществляли разведку наших позиций. Присутствие российских войск, российских специалистов мы фиксировали постоянно. Хоть Путин и говорит о том, что здесь нету россиян, они реально воюют и реально командуют воинскими подразделениями. Это ваше подразделение? Кто его сбил вообще? Действовала разведывательная группа сил специальных операций и батальон «Днепр-1». We tracked down the commander of the Special Forces Recon Unit that shot the drone down and traveled to meet him in eastern Ukraine. Защищает родину. А я один из бойцов этого подразделения. Какая была реакция вашей команды, когда вы сбили этот дрон? Мы это победили. Было что-то новое для вас? Мы победили. Победа всегда хороша. До того, как вы сбили дрон, вы видели, как дроны того же типа или какие-то другие летали над украинской территорией? Они часто летают. Насколько часто? Каждый день. По несколько штук. Вчера в районе Маринки был пролет около 4 дронов. 4. Это много. Считаете ли вы, что эти дроны не стартуют с России? Нет, они стартуют не из России. Почему? У него дальность 200 километров всего. А ему нужно выйти на нашу территорию, пролететь вдоль линии фронта, не побоюсь этого слова, вернуться обратно. То есть, считайте, длина пролета порядка взлет-посадка километров 150. Территорию он должен захватить. То есть удаленность от передовой тоже примерно километров 30. У вас есть предположение, где они стартуют? Есть. И где садятся тоже. То есть не с России? Нет. Слишком далеко. Я думаю, что даже при полном баке они бы не долетели. То есть он бы, возможно, где-то на полпути упал бы, потому что израсходовал все топливо. Технические характеристики не позволяют использовать дроны данного типа на дальнее расстояние. Это значит, что их запускают на... С территории ДНР. Но не трактористы. Ну, конечно, не трактористы. Это довольно-таки сложные технологии, и этому нужно учиться. И учиться не один день. So the Ukrainian side has now captured two Spetsnaz soldiers and a four-post drone, which means Russia is sending its top military assets into Ukraine. Do you think that this means they are preparing for a new offensive? I think that this question is a little bit beyond my competition, but what I personally think, no. I think they will continue to keep this pressure by using this special forces groups attacking from time to time our troops and to keep this pressure on Ukrainian country and Ukrainian people. Это может означать все, что угодно. Вообще война не заканчивалась ни на один день, и никогда не было перемирия. Потому что во время перемирия не ведется боевые действия, не гибнут люди. А так как боевые действия не прекращались, на моей памяти ни разу. И всегда гибли люди. И почему-то именно во время перемирия больше всего. Может означать все, что угодно. Мы готовы к любому развитию событий. По нашей информации, у россиян их было 12. Произведено 12 таких дронов, но сейчас уже 11.